Всем привет! Вы на канале Авто Мое, и прямо сейчас вы узнаете очень важный лайфхак. Смотрите, если вдруг у вас скрипит дверь, слышите, да? То вот, меняйте вот такой... Ой, я спиной повернулась. Смотрите, просто перелазите через другую дверь. Выходите через другую дверь. Просто выходите через другую дверь. Вот и все, готово. А если вам надоело перелезать через сиденье, обратитесь в Авто Мое.